Три, два, один. Первый раз вижу человека, который спит с открытыми глазами. Mm -hmm. О, не спите. Удивительно. Mm -hmm. Вы откуда? Издалека. Понятно. То есть mm -hmm. разговаривать вы не хотите? Да почему не хочу? Хочу. Ну, например, как у вас вообще на в первое, целом на дело? первый же вопрос вы ответили какую-то ерунду. Да, как у вас в целом дела проходят? Это самое интересное. Вы даже не знаете, где, что, чего, но как у нас в целом дела ну, проходят? Да мне это... поп! Что, зачем... что вы делали сегодня днем? Зачем тогда спрашивать и материться, если, если так вот все равно. А, извините, mm -hmm. если я сматерился. Mm -hmm. Ну, действительно. А, чем вы занимались сегодня днем? Сегодня днем? Час да. утра вообще еще. Ну, mm -hmm. утром. Ну, вы сколько выпили? Причем здесь это? Ну, вы день с утром путаете. Может быть, потому что да, мы находимся да. в разных часовых поясах. Да, я вас спросил, вы откуда? Издалека. Понятно. Из Братска. Уже хоть что-то. Братск ну, да. это э, какой этот округ, или как там это называется у вас? Я, вот я, думал, я не знаю, вы уже там гуглите. А вы-то откуда? А, вы уже там гуглите. Вы, вы из Братска, но вы не знаете, где вы. Я говорю, вы-то откуда? О, Господи. Не, я с такими не общаюсь. Это балабольство сплошное. Русский. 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 У вас эхо русский. и плохо слышно. Русский. Я русский. Я русский. Я русский! Я русский! Я иду, Мы боремся против страшного ворога. Якого не назвеш людиною? Його сутність це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Понятно. Понятно. А вы что? Я украинец. Я украинец. Как вы есть... как вас, вас относитесь? Вас очень плохо слышно, Как, слышно. как вы относитесь к России? К России? В стране, которая на нас напала, Убивает наших <свят> жителей, жителей, женщин, детей, мужчин, Рушит города. Так как Советский Союз относился <свят> к Германии в 24 году. Можно, можно я вас вот это перебью? Ну, Почему мы, мы напали? Почему вы напали? Потому, Почему что вы напали? Что вы напали? Потому что вы дикий варвар. Так они первые не мы напали, а вы. Зеленский там ваш президент. Украина напала на Россию. Да. Понял. Получается, вы сами воюете. Маленькая Украина с большой Россией. Украина напала на Россию. Ну хорошо, я вам скажу, знаете, в чем? После. Зеленский наркоман. Да-да-да, продолжайте. Зеленский а, наркоман, я слышу. Зеленский А, а что, вы хотите а х... видео не видели, как дела там? Ну-ну-ну, дальше, дальше. Зеленский наркоман. Как это оправдывает нападение России на Украину? Нападение России на Украину. Нападение, блядь. Подожди, сейчас подожди. Нет, не за. Уже я вас лучше слышу. Вы так перекрикиваете репение. Вы откуда? Я из Ингерманландии. Я так обычно это место называю. Ну, поясните мне далекому, что это такое. Ну, это на северо-западе России есть такая территория. Там крупный город один есть, Санкт-Петербург называется. Угу. Вот я оттуда. М -м. Понятно. А вы откуда будете? Я из Киева. Понятно. Так вы из самого Питера? Да. Теперь вам спокойнее? В смысле? Ну, вас, если что, НАТО может защитить от... Да, да, согласен. Ну, от нас... От московских танков и, и градов. НАТО да, к нам не приблизилось, скажем так. Не приблизилось? Нет. Это каким образом? А, ну, в смысле, вы имеете в виду Эстонию? Да, естественно. Эстония от нас 120 километров, а Финляндия 130. Да, так но что... только у Эстонии там граница вот такая, а у Финляндии такая же, как с Украиной. 1000... Приблизительно. 1300 километров, если я не 1300 где-то, да, и с Украиной приблизительно такая же, ну там плюс-минус лапать. Да. А с Эстонией? Ну никого это не волнует. Ну да, даже никто и не знает, что он... Эстония у нас НАТО. Угу. Латвия, Литва. Кстати, а с Литвой да. у вас же нету границы, Да. Нет, с у нас нет границ, у, а у нас с Латвии, Латвии есть. Э, в Сковской области, да, границы mm -hmm. с mm -hmm. что, да? Ясно. Я так понимаю, что вы довольно адекватный человек, у меня такое подозрение. Ну, уровень адекватности оценивает обычный собеседник. Да, я понимаю, что такое адекватность. Ну. У каждого свои понятия адекватности, да? Ну да, я так понимаю, что вы не поддерживаете все это. Естественно, не поддерживаю. Как я могу поддерживать? Ясно. Ну, я сейчас э, пытаюсь записывать, хотя у меня канала нету и так далее. На всякий случай предупреждаю. Вот, потому, что, потому что знаю вашу страну. Каналы, канала еще нету, будет или не будет, я еще не решил. Но записывать я записываю. Вдруг будет интересно получаться, то можно выкладывать что-то будет. Показать. Вот. Очень приятно, что в России начали встречаться люди, которые понимают, что и как. Ну их очень мало, к сожалению. То ли то ли их было меньше стало больше, то ли они стали чуть смелее, стали в чат рулетки об этом говорить, а раньше не говорили, не знаю. Но. Ну, рулетки вообще редко бывает. Ну вот стали это. встречаться. Пару пару дней. Захожу. Угу. Ну, вот а вы из самого Нет. питера получается, ну прямо из города? Да, я живу на юго-западе Петербурга. Круто. Ну да, в общем. ну как, у меня не совсем чтобы круто, но по крайней мере в заповеднике. Наверное. Тем более. Но это, это... Ну, считается территория города, да? Ну у меня вот э, мой дом находится в, на территории города, mm -hmm. а уже дом напротив, это уже вас, в одиночной гороскопе. То есть, вы можете путешествовать. Да, да, я каждый день практически. Я сегодня был в городе, ну и... Выходил в область. Так самое интересное, что у меня здесь в трех километрах Гачинский район, Ленинградской области. А, то есть еще и в разные Петербурга. районы. Понятно. А что у вас говорят по поводу этого татарского? Татарского? Угу. Я не знаю что я не я не смотрю теле, российские телевидение, поэтому мне трудно сказать, что они там говорят. Ну вы же с кем-то общаетесь, знакомые, друзья. А вы знаете, сейчас общение на работе практически не общаемся. То есть как-то ну там своя тусовка, они там эти девицы сидят с языками, чешут, подгузники обсуждают. То есть это, скажем так, не очень интересно. А мужики, которые сидят, они делами занимаются. Нет. Но ну, я вас просто не хочу ничего такого спрашивать, потому что я я вам уже сказал, что я записываю. Вы можете сами рассказать то, что считаете нужным и возможным. Ну, понятно. Ну я считаю, что его сейчас пытаются преподнести как теракт, но на самом деле по-моему никакой не, бы не теракт, да? Бандитские ну. разборки. Вот бандитский все. Ну, ну можно ну? даже можно даже поприкалываться, что подлые россияне убили еще одного украинца. Ну да, можно и так сказать. Да. А можно сказать уголовные разборки, он же ж сидел. Да, да, да. Сидел, бежал, потом, по-моему, еще раз сидел, или я уже могу там заблуждаться. Ну, как говорили, как говорят евреи, проклятия возвращаются тому, кто их посылал. Да, да, да. Его слова ему вернулись в, полный слова, в полном объеме. Прям, прям кто, как хотел, по учебнику. Он получил, да. Да? Прям как по учебнику. Ясно. Но ну, вы говорите, что мало таких, да? Все равно мало очень. Мало, конечно, мало. А вы, вы интересно, в курсе, не в курсе, много проезжает э, в Санкт-Петербург этих пакетиков черных или цинка? Не ну, знаю. Ну вот, судя по нашему кладбищу немного. Немного, да? Но, да. насколько я знаю, с Питера и с Москвы брали очень мало людей специально, чтобы не сбуривато, я не знаю, как это по-русски, сбуривато. Ну, может, и украинскую я разумею. Торжки разумеют. Ну, ну, чтобы не сбуривать общество, я хотел сказать. То я разумею. Вот. То, то брали мало, а вот всяких там бурятов, и этих тувинцев и так далее было... Ну, да, да. Я думаю, что как раз две, две причины. Во-первых, они далеко и, ну, скажем так, не мы, в основном не мы, а вторая причина очень таким образом исправляется этот национальный состав Денокол. национальный Денокол. состав населения России избавляется от э, народов, которые типа не русские и так далее. И которые могут в случае чего нести опасность э, самой России в плане ее развала. В случае обретения, обретения какого то наци... национального сознания. И так сказать, такой выстрел из, из, из двух стволов одновременно. Да, да. То есть один выстрел убивает двух, двух зайцев. Согласен. Ясно. А вы украинский язык знаете, вы сами украинец или Да. Да. Я сам Украинец. И давно там живете? С 15 лет. Ага, ясно. Давно там То есть давно, ну, всю жизнь я провел здесь. Я в 15 лет уехал поступать в техникум, потом в институт. Понятно. И так и остался здесь. Понятно, это еще при Советском Союзе, я так понимаю. Да, сестра у меня получила распределение в Ленинград тогда. Угу. Вот. И потом, а у меня стоял выбор ехать учиться то ли в Харьков, то ли в Новочеркасск, вот. ну, то ли куда-то еще. Ну, решили, что лучше ехать уже к сестре. Ясно, понятно. И как как вы, как вы там вот с вот этим вот с вашей точкой зрения и с пониманием ситуации, как вы там живете? Ну тяжело. Тяжело. Да. То есть, ну вот буквально, если даже взять записную книжку свою, как я с она так, процентов пятьдесят, то точно поубавилась. Поубавилась с четырнадцатого года или поубавилась э, с года? С четырнадцатого года начала убавляться, а с 22 февраля. Конкретно. Понятно. Ну, Ясно. Самая... Не, не, не знаю, что вас спрашивать, потому что не хочется. Я же еще раз говорю, не хочется вас да, как-то да. подставлять. И мне я стараюсь выбирать плюс-минус нейтральные вопросы. Вы, э -э как это, болельщик футбола, нет? Ну, я за сборную России я никогда не болел и не буду болеть. Я иногда смотрю матчи «Зенита». О, отлично. Там есть такой у вас Толик Тимощук. Если увидите, плюньте ему в морду, пожалуйста. Я понял. Ну, порадовал Киржаков. Не слышал, честно говоря. чем он мог порадовать? А он этот самый... Свалил, ну он давно уже свалил, как я понял, лет, ой, осенью еще. Ну, он осудил. Даже осудил? Ну, не слышал да. я про Киржакова. Это вот буквально вчера-позавчера новость прошла. Не слышал про Киржакова, да. Вот. А, О, скажите мне, пожалуйста, да? вот у меня тут надпись на футболке. Вы, да. ее, вы ее видите в каком варианте? Я в этом самом вижу, в прямом. В прямом варианте? Freedom, вариант. brain, do free. Oh, да, то есть вы в прямом варианте, ну, 91-й год. А да, да, да. Вы в прямом варианте видите, потому что я вижу у себя в обратном. Я понял, мне было вот интересно. Я ну, же... это зеркалирование, потому что я тоже вам покажу. Вы, наверное, увидите в этом самом, в прямом изображении. Да, да, да. Вот. А я вижу в зеркальном. Угу. Ох, у вас там футболка, интересная. Футболка у меня правильная. А вот я как раз вам хотел по этому поводу одну вещь рассказать, которая меня, скажем так, шокировала и... Ну... Да, шокировала. Это был, наверное, май, может быть, июнь прошлого года. У меня есть друг, с которым мы 17 или 18 лет общались, звонили друг другу каждый день, обсуждали все насущные проблемы. Вот. Этот человек живет в городе Ставрополь, знаете, такой, да? Да, слышал. Вот. Хороший город, мне он нравится, чистый, красивый, южный. Вот. А сам вот этот человек, он родом с еще более замечательного города, который называется Львов. Mm -hmm. вот. И в какой-то момент наше общение с ним прекратилось. Прекратилось по той причине, что. Чего ж ты так ненавидишь, Луганчан сказал он. Угу. Я говорю, ну, наверное, я их не то чтобы ненавижу, я говорю, просто я их хорошо знаю. Это было О. в стиле 8 лет домбиль. Да, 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 да. Типа того, да. Угу. Я говорю, слушай, говорю, а что-то мне как-то странно тебя слышать, от жителя, уроженца Львова, такие вещи. Я к украинцам отношусь нормально, я к бандеровцам отношусь плохо. А давно в России он. Он в России. Ну, лет, наверное, 20. Mm -hmm. no. Но у него мать сама из Ипатова, это Ставропольский край, mm -hmm. а отец у него имен mm -hmm. Отец у него был как, не знаю, гражданским пилотом Понятно. КВС. На самом деле, действительно, очень много таких э, в России сейчас э, псевдоукраинцев, псевдо манкуртов, в общем-то. Mm -hmm. вот. Ну, получается, очень неприятно, ну, его э, ситуация в России очень устраивает, его устраивает коррупция, ну, там очень это все распространено, там, э, скажем так, без э, хабаря ничего не, не делается. Там, если ты хочешь получить какую-то услугу медицинскую, ты должен принести подарок, ты, если хочешь там какую-то там получить... Вот ну, он просто, почему я знаю эту историю, он получил перелом позвоночника, упал с самолета. Ну, в смысле, ремонтировал самолет, а -а -а. <сих> из крыла поскользнулся, упал, поломал себе позвоночник. И вот, говорит, все лечение, там все так классно, так все, говорит, хорошо, вот я сейчас поехал туда, поехал сюда в санаторий. Я говорю, слушай, я говорю, классно, я, говорю, тоже поломал, но мне как-то не удается. как ты говорит, поди дай там пятак, там десятку, блин, врачу, и тебе все сделают. Логично. <сих> да, я говорю, все Бесплат понятно. Бесплатная медицина. <сих> да, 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 да. да. Ну, на самом деле я не скажу, что в Украине подобных вещей нет. Да я знаю, что вот. ну... это же все через эти совка. куда от них деваться. Да, да, да. Но, в принципе, э, можно и бесплатно. Но еще Жванецкий говорил, если помните, ну, э, как там он говорил? Этого, этого врача нет, но есть другой не хуже. Нянечке да, можно да. и не платить, но лучше заплатить. Но можно и не платить, если вас не интересует результат. Да. Это, это вкратце так, да. Когда-то он такое рассказывал еще давным-давно. Ну, немножко у нас меняется, конечно. Но где-то в но лучшую я думаю, сторону что у вас это произойдет. Перемены к лучшему у вас произойдут раньше. Ну, где-то в лучшую сторону, где-то что-то хуже становится в плане медицины. Но ну, сейчас вообще сложно во время военных действий и всего остального, и, и когда очень большое количество людей выехало э, за границу, а больше, ну, много женщин, это медицинский персонал, так, традиционно, правда ж? Да, само, да. Вот, То а с этим тоже напряжно, в поликлиниках не хватает, бывает врачей каких-то, еще чего-то, вот, потому что поуезжали. Ну, но тем не менее, работает. Я вот тут бегаю трошки по, по врачам последнее, последнее время. Можно записаться. У нас четко можно записаться. При... Не знаю, как у вас, а можно четко записаться, прийти на время, без очереди. Ты пришел, пошел к врачу на это время. Вот. Ну, там плюс-минус 10 минут может быть, потому что там кто-то предыдущий задержался. Ну, понятно, да. Да, но как бы ты приходишь на время, идешь к врачу, не сидишь, как я еще помню, вот эти вот наши советские традиции, когда ты пришел к врачу и 2-3 часа в очереди в живой сидишь и кукуешь. И еще не знаешь, успеешь ты попасть или не успеешь к врачу. Да. А тут через интернет записался или через смартфон или по компьютеру даже звонить не надо. Записался на время свободное, пришел на это. Ну, здесь тоже так сейчас. Но... Ну, хорошо. Если... Врачи все равно. Мало и... Ну, уже дошло до того, что вот у нас я 25, по-моему, лет вообще не обращался никакие медицинские учреждения. Я вам завидую, если у вас такое здоровье. А тут упал со стремянки, поломал позвоночник. опять. У вас что-то прям... Ну да, вот у меня... То есть у меня друг упал, а потом через год я упал. Вот. И я пять месяцев был на больничном. И я вот столкнулся с этой историей. Mm. Вот. Но к травматологу все более-менее. То есть назначил время, приходишь, все хорошо. Потом лечебная физкультура тоже самое было. В назначенное время приходил, там все делали. Вот. А так вот просто потом надо было мне сходить к этому к неврологу, что ли, mm -hmm. по, по этому же поводу. И я просто не попал туда. Я сразу же накатал жалобу, говорю, что это за фигня там. А мне вот сказали, что вот иди прямо сейчас тебе привод. Это mm -hmm. мне это, врач лечебной культуре сказал. Mm -hmm. Я прихожу, там вот сказали, что ты что, там, через две недели, только не раньше. Я говорю, как не, я по-моему у, у нас тоже такое есть. Неврологи очень популярная, видимо, специальности. Ну, да, да. Там вечно очередь, и бабушки с дедушками, такие уже совсем пожилые, они туда ходят, как, как на работу. Ну, да. Вот, и многие из них не понимают, что нужно записаться на время, и они приходят и там сидят под дверями, и рано или поздно их все равно пропускают, ну потому что все-таки люди пожилые и так далее. И ты когда к неврологу приходишь, то там может быть вот этот вот съезд очень большой. Как бы не 10-15 минут, а может быть и минут 40 спокойно. Потому что какую-нибудь бабушку или дедушку пропустили все-таки не на свое время, а очередь смещается. Да, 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 и очередь смещается, потому что врач же не может тоже ускорить процедуру приема. Ну с небольшой. Я вот назад вышел из больничного, ровно год, ну там плюс-минус месяц, вот. А как раз зимой была ковид омикрон это было что-то, конечно, жуткое, потому что они сделали э, отдельный вход в поликлинику для этих самых омикронных. Угу. И даже это был не не поликлиники а типа какой-то там то ли трансформаторная подстанция, то ли какой-то склад при трансформаторной подстанции. Угу. Они там организовали вот этот прием, и э, мороз, ну, ну градусов 10-15 мороз был. И вот народ стоял в очереди на этом морозе. Ну, очереди такие, метров по 50, по 60, по 70 даже, наверное. Что у вас торчание у... У вас увеличилось. А, я, видимо, далеко сел, от, от микрофона отошел. У меня микрофон, камера, этот, Как у там? Экшн-камера, поэтому... Может быть, это какой-то звук от компьютера или еще от чего-то, не знаю. У вас. Нет, сейчас, может быть, здесь по-моему, не изменилось. Не изменилось, все равно есть. Может О. быть, там что-то... Может быть, там что-то с этим самым... Системный блок, но он у меня тихонечко работает. Ну да, я, я имею в виду, там же проводная у вас по, по, по проводам подключена, нет? Оптика. Не, я не интернет имею в виду, а. камера, камера. Камера, ну да, естественно, USB. Вот, то может быть самим проводом что-то, типа, да, может типа быть. обмотка нарушилась и помехи идут. Может быть. Вот. Ясненько. Хорошо, что вам сказать. Держитесь там. Хоро хорошего И вы держитесь. Хорошая. Но хорошее... что... ну, на, у нас выхода другого нет. Да, скоро победа будет, я уверен. Да, это Бог. Да, это Бог. Всего хорошего. До свидания. До свидания. Изменять своим принципам я не привык. Сознанню й родини йшов не спіша, і хоч русским пока здається язик, але вже українською стала душа, ми завзято всі разом бороним свій край, Окупанська зараза навік, пам'ятай, що козацька вдача це не просто слова, хоч попита, хоч плаче в Вкраїна. жива. Об ужасной войне помнит каждый из нас. Будет в сердце всегда славный подвиг дедов. Только мы на костях не пускаемся в пляс. Это повод для скорби, а не для понтов. Околи погнюти, на варте стою, Окупантский подлюти, Ведь сердца смолю. За зруинованную доли, За вкраденный Крым, За героев, За батькевский тим. Обескровили душу и тело страны, Сколько наших ребят не вернулось домой, Охлебнули ж мы горят от русской весны, Слава павшим героям и вечный покой. Мы ее нукам накажем, про це не забудь. Якщо сами поляжем, наступни пройдуть. Станем смело тобою за землю свою. Мы не впустим о зброї. ни тут, ни в раю. Лицемеры поют о широкой душе. Подлецы с палачами проводят парад украинцы Россию узнали уже. Здесь воронки от градов, как раны кровят. Зарекаюсь назавжды, на вики вики, Не прощать неправды, хай лютых вовків. Забирай нечисто, хай в пекли горять, И террористы, и вся ваша рать. Украина родная моя сторона, в оккупации этой есть и наши следы. Люди все еще прутся от попса говна. А где русские песни, там ждите беды. В нашей досе в фаворе российские зерки. Мы на минуму поле. О, козаки всю российскую мразату. Женить три черты. Только полным бойкотом краину. Посты. Когда наступает похмелье час, Поднимаются к небу невинно глаза. Мы не знали, нам врали, нам стыдно за нас. Забирайте, простите, скупая слеза. Только нам на цей скрегет будущий щиро плювать. Заберем, что належит, и не будем прощать. Закарбуем назавжды Святый цей завид С нами светло и правда С вами кривда и гніт.